Здравствуйте, меня зовут Валерия, и совместно с Эльдорадо я хочу познакомить вас с новым холодильником от бренда Whirlpool. Знакомьтесь, ART9810A+. Холодильники от компании Whirlpool отличаются низким энергопотреблением, бережным хранением продуктов и длительным сроком эксплуатации. Данная модель не исключение. Двухкамерный холодильник с полезным объемом в 308 литров и классом энергопотребления А+. Управляется этот итальянский красавец из нержавеющей стали с помощью электронной системы управления, находящейся на передней панели. На заметку, двери без труда перенавешиваются как на левую, так и на правую сторону. Давайте заглянем внутрь. В основном отделе расположено 5 полок, которые выполнены из прочного стекла. Также есть отдельное место для хранения овощей и фруктов. Морозильная камера оснащена 3 выдвижными ящиками. Светодиодная лампа ярко освещает все ярусы устройства. Система охлаждения Direct Cool поддерживает оптимальный уровень влажности, обеспечивая долгое хранение свежих продуктов даже без упаковки. Устройство обладает 6-м чувством, которое автоматически регулирует температуру и влажность внутри холодильной камеры, создавая оптимальный климат для длительного хранения продуктов. Компактный холодильник и много здоровой пищи каждый день – это просто. Технологии делают нашу жизнь лучше, и холодильник Whirlpool ART9810A+, отличное этому доказательство. На этом мы заканчиваем, и вместе с Эльдорадо желаем вам только хороших покупок. Boom. Wow. But stop. Bye.